привет. Привет. А вы, наверное, украинец? Я, наверное, израильтянин. Даже не наверное, израильтянин. а угу. А почему у вас там висит самый украинский флаг в уголочке? Я поддерживаю Украину. Почему? Как-то почему? Странно. Ну, как вопрос. бы, Изра... Израильтяне, как бы, они должны, ну мне ну, так кажется, они должны понимать, что Украина это что-то вроде, короче, ХАМАС по отношению к России. Как это ты определил? Ну С... потому что Украина это такое террористическое образование, которое, как бы, нападает. Какой теракт? Какой теракт Украина совершила на территории России? А, Напал на Хешковский мост, когда? например, когда? В 2022 году. Да, но вы с 2014 -го года воюете с Украиной, напали на Украину в 2014 году, и все действия, mm -hmm. которые Украина де mm -hmm. производит в свою защиту, они не могут являться террористическими априори. Но если тем, более, так, что, то тогда... тем более, что Украина не наносит удары по гражданским объектам. Но если будет так, то, то, то тогда вы напали на Палестину в седьмом году да. и до сих пор там и это как нападаете. Как мы, как мы напали на Палестину в 47 объясните. но Ну вот, короче говоря, вы жили где-то там в Европе, там я не знаю где. Нет, в, Палестине а, жили. А вы... в Палестине жили. В Палестине жили. В Палестине вы жили? Израиль Создали в 47 году, да? Или нет? 48 в, а, в 48 -м, 47 была резолюция, а, в 48 было создано, да. Ну, какая так. разница? Так, ну. И, так ну как вот. кто на кого напал, я так и не понял. Ну, вы туда приехали и этим... Как кто вы туда на приехали? На кто на приехал туда? Вы кто туда при... приехали, израильтяне. Те же... Э, арабы, арабы тоже туда приехали. Арабы тоже туда приехали. Арабы туда приехали евреи 6... Там жили тысячи лет, а арабы всего лишь несколько сотен лет. И то не все. Арабы туда приехали в 60-м году. Ну, в 700-м. Да, только не, не те же арабы, которые жили в 47-м, правильно? В сорок седьмом э, до 47-го туда арабы тоже приезжали из других стран. И не только арабы, кстати говоря, э, не только арабы, а в принципе мусульманское население. Ехали из Балкан, ехали из Турции, ну, ехали, откуда, с Кавказа ну, ехали, от проблема. вас убегали, когда вы вырезали там Кавказ, от вас бежали тоже в Палестину. Они все туда приехали. И что? Ну хорошо, они, они туда приехали, да. но там оттуда евреевка оттуда выгнали в 150 году. Нет, евреи там жили вот с тех пор, евреи также продолжали жить. Просто вот. не, не и так и масштабно, и... но еврейское население там было всегда. Ага. ага. То, есть, то есть получается, если сейчас есть хоть один еврей это, в Москве, то это уже Израиль? Или Нет, что? причем здесь Москва? Нет, Кирилл. а причем тут Палестина, блядь? Какая? Что Палестина? Палестина это была исторически территория еврейская. Это было исторически еврейское государство. Потом, если мы говорим про 1947 год, то на тот момент эта территория не принадлежала никому. И было решено Лигой, ну, вернее да. этим, э, ООН, Я было Я... сначала Я... Лигой нации, а потом уже ООН. Было решено создать да. там и еврейское и арабское Пожалуйста, государство. И государство по... Еврейское, да. еврейское да. государство создалось, а арабское решило не создаваться. Ну... Так а при что? Ничего не понимаю. Кто на кого напал? Объясни мне. Евреи напали на арабов. Когда евреи напали на арабов? В 1948 году. В 1948 году 5 арабских стран объявили войну Израилю. Когда? Ну потому объявили... что Израиль это, напал, напал. Как туда Израиль мог везут, напасть, меня, если Израилю такого. объявили войну? Как Израиль напал? Кому там вообще оказался... Израиль. Я же тебе только что рассказал. Его же там оказалось. не было? Его что там не было? И так и арабов там не было. Как почему не было? Ну как почему? Арабов туда пришли... не было, прикинь. Арабов да. туда туда пришли примерно полторы тысячи тысячи лет назад. Не полторы Жили... тысячи лет назад, а э, ну да, примерно. Полторы тысячи лет назад, а евреи три с половиной тысячи лет назад. И что? Да, они пришли туда да. примерно в тысяче в тысяч, году нашей эры. А потом мы выдали около... Арабы там, -го арабы года. там появились в конце э, 7 века. Ну, нет, нет, стоп, стоп. Во второй половине этого 6 века... Евреи нет, пришли подожди, в Палестину с Давидом, да, Давидом около 1000 -го года до нашей эры. Что с царем Давидом? Так царь Давид это уже государство, израильское царство основал, а, а до этого евреи там тоже были. Давид, он так. как бы это Является как бы более-менее исторической фигурой. Все правильно, -то, да. То, что да, раньше все, было, это как бы Все не верно, ты говоришь. Историей, как да. это? Первое упоминание об, об израильском народе это 13 век до нашей эры. Нет. Историческое, если мы говорим про историческое. Ну ладно, хорошо. Я имею в виду, что, по-любому, там. Арабы там жили дольше, чем мы. Это... Арабов тогда еще не существовало вообще в принципе. Их они было. после жили дольше, чем, чем после времени. чего? После чего? После того, как тут евреев выгнали. Я ж тебе еще Рибриды. раз смотри, я тебе уже десятый раз объясняю. Евреи там жили всегда, даже после так называемого изгнания в первом веке, они все равно оставались там жить, продолжали жить. На территории Палестины, которое э, иудейское царство, когда переименовали в Палестину, евреи все равно остались жить в этой Палестине. Большая часть ушла, да. Но часть осталась, но это не имеет никакого значения, абсолютно. Это какое имеет э, значение вообще? Ушли оттуда, но, не но ушли? Я это тебе еще это раз рассказываю. На 47 год. На 47 год. 1947 год. Эта территория не принадлежала никому. Она была ничейная. Там не было никакого государства на этой территории. Какое-то государство надо было создавать, потому что Британия оттуда уходила. Британия не могла уже больше э, свой мандат держать над этой территорией и управлять этой территорией. Она оттуда выходила. Значит, надо было создать там какое-то управление и какое-то государство, понимаешь? Ни одна другая страна не хотела брать мандат над этой территорией. Были евреи, которые хотели свое государство, и были Арабы, которые хотели свое государство. И Лига э, Лига Наций опять я говорю, ну, изначально Лига наций, потом ООН о. приняли резолюцию о создании еврейского и арабского государства на ничейных территориях. На территориях, которые никому согласен, не все. принадлежали, все? С этим короче я согласен? Все. Ну так а что, а кто на все. кого напал? Так я так и не понял. Да я надо говорить, что там всегда жили евреи и это всегда было. Всегда жили миллиарды. евреи. А почему так и арабы? Ну жили. не всегда, а три тысячи лет жили Но. евреи, да. Не всегда, три с тысячи лет. А Но арабы все. полторы все. тысячи. Ну, у меня не никаких самых. Споров нету. Давайте так, там территорию так, поделить а, и, а, и, и, так, живите, так, и живите и И поделили. Ну, это, когда когда ООН принимала резолюцию, территория была поделена. Дали часть арабам большую часть, причем и дали меньшую часть дали евреям. Евреи согласились с этим, основали свое государство, провозгласили государство. Арабы не согласились с этим и объявили войну евреям и напали Хорошо. на Израиль. Тот же день, когда был провозглашен, э, провозглашено независимость государства Израиля. Хорошо. Все. Вот. И, короче, были э, границы 68 го года и 67-го? Да, мы быть. еще с 47-м с тобой не разобрались. Ты уже в 67-м. Сейчас мы поговорим э, про границы 67-го признана всеми странами, где-то... Нет, э, государство Палестина не было никем тогда признано, оно не состоялось. Ну, в смысле? Ну, в смысле не признано? Когда признали государство Палестина, и кто его Я признал? Я не знаю, но его очень познают большинство стран мира. Это сейчас, мы сейчас про это говорим, а мы но, с тобой но... говорим про 1947-й. А в 47 м году... Сейчас... Подожди, подожди, слушай, давай по порядку. В 1947-м да. году никакого государства Палестина не было. В 1948 году евреи провозгласили свое государство, назвали его Израиль, а арабы никакое государство не провозгласили. Не, не сталось палестинского государства. Не было его. Все. Они напали войной, они отказались создавать свое государство, и пять арабских стран напали на Израиль. Про какую ты Палестину говоришь? Про какое палестинское государство в те годы? Но то, которое было признано в сейчас все Большого года. Какое государство было признано в границах 67-го года? Палестины в 67 году не, не существовало. Одна часть... Это палестинских... было только, только Подожди, было я не закончил. Я закончу, и ты мне ответишь. Смотри, я тебе рассказываю позицию на 67 год. Смотри. Одна часть, которая была отведена палестинцам, где они должны были делать свое государство, была под оккупацией... И Иордания и Иордания ее аннексировала, эту территорию. А другая часть была под оккупацией Египта. Про какие границы Палестины ты говоришь в 1967 году? Если не существовало ни государство Палестина, ни автономии, ничего такого не было. Про какие границы 1967 -го года ты говоришь? Границы чего? Одна, а, а, на одной части был, была Иордания, а на другой части был Египет. Про что ты говоришь? А? Границы, которые сейчас создает моя страна Россия. А какие? Так я же спрашиваю, какие границы, если э, ты мне я сказал год. про 67 год. В 67-м году там была Иордания и Египет. Про какую Палестину ты говоришь в 67 году? Про границы, которые признаны были... Границы так, а какие, границы? если не было никакой Палестины тогда? Какие границы признали-то, если не было? Ну вот их, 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 их признали, давайте живите с ними. Давайте... В свой Израиль возвращайтесь. Ты, ты слышишь, что с ты западного говоришь? берега выходите, а из Газа а выходите, и да. живитесь спокойно. То, да, что ты называешь западным там, берегом, так, нет. так нас там нету. Там палестинская автономия. Какая сейчас? палестинская автономия, Палестинская автономия, с палестинским управлением. Слушай, там, стой, там сидит э, этот Аббас. Знаешь такого? Где столица Израиля? Где столица Израиля сейчас? В Иерусалиме, конечно же. А где же еще? В Тель она. Нет, Нет, столица Израиля это Иерусалим. Какой тель ну, ну вот, ну вот ты, видимо, сионист, ну это или вы, что сорок, я, я забыл мы говорим на вы или ты, но короче в тель возвращайтесь и живите там. Какой Тель-Авив возвращайтесь? В тель Иерусалим это столица Толифу... Израиля. Куда возвращаетесь? Всегда в вы вместе Израиля... будете. Вот как ты Давида столица вспоминал, он же столицу Израиля сделал -то в, этом, в в Иерусалиме. Вот так она и есть с тех пор столица Израиля. Ну Израиль. вот столица Израиля в, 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 mm. в Тель-Авиве, а ты, часть ты, я не вы это. А у а у тебя есть там, и... у тебя есть это Алиса или Гугл или что там у тебя? Ну что? Ну загугли, ну, загугли столицу Израиля, если ты географию плохо учил, загугли столицу Израиля. Я знаю, что столица Соответственно... Израиля это Тель-Авив. Я знаю, что моя страна, я да, твоя страна и это, твоя страна, это, знаешь, вообще, даже не, не надо на ночь, на ночь глядя, даже нечего заикаться а твоей стране, слушай. Даже а твоя вспоминать страна, что? нечего. Твоя страна, это, это вообще не страна. Это нельзя назвать а твоя страна страной тоже не, тоже не страна, твоя страна говно. загугли столица Израиля сейчас. Арабы должны твою страну захватить и тебя оттуда выгнать. Вот да, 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 да. О, давай, видишь? Захватите, давай. выгнать. Правильно. Ты сам начал. Вот, вот сейчас. Ты сам начал. Ты сам начал. Видишь? Ты видишь? Сам начал. Захватите, выгнать, выгнать. Правильно. Вот это то, то, что ты имел в виду с самого начала. А зачем было? Зачем было вот это тут рассказывать, что мы там на кого-то напали? Украина, подожди, эти звук выключают и меня перебивают постоянно. Украина там на вас напала. Мост там какой-то крымский, вы его не имели права там строить вообще, ты в курсе, что этот мост вы построили незаконно и вы не имели права на чужих территориях ничего строить. Украина имеет право его э, разрушить, сделать им все что угодно, понимаешь? И ты можешь хныкать по этому поводу сколько угодно и жаловаться. Блядь, ты что? Ты же хныкаешь. Вы этот мост разрушили немножко э... или нет? Все, ладно. Ты э, все сказала, что ты хотела. Все. Блеснула всеми своими знаниями. А, -а, а почему ты ко мне обращаешься как бы, в женском роде? А, ты только... Нет, это не в женском, это в среднем. Ты, наверное, окончание плохо слышишь. Там О в конце. Ага. Да. Ну ты давай ко мне по-человечески. Все, ты закончила? Ты вот так мне говоришь, да, типа ты закончила, да? Да? Э -э да, я так и понял, что ты закончила. Все, давай Чучело. Вот же Говно блядь. <laughs> э -э специалисты все, все на всех напали, одни а они белые пушистые защищаются.